Осень уже началась, и дачникам важно не пропустить новое правило. Нарушите при уборке листвы, заплатите внушительный штраф. Сжигать опавшие листья теперь разрешено только при соблюдении норм МЧС, не ближе 15 метров от дома и любых построек. В металлической емкости вроде бочки при безветренной погоде с подготовленным запасом воды или песка оставлять огонь без присмотра нельзя, по завершении залу требуется пролить. За игнорирование расстояний и техники безопасности предусмотрены штрафы 5-15 тысяч рублей в обычный период. При действующем особом противопожарном режиме 10-20 тысяч. Если огонь уйдет за пределы очага и повредит соседние строения, возможен штраф до 50 тысяч плюс возмещение ущерба. Безопасные альтернативы есть: компостирование, мульчирование, вывоз растительных остатков на площадке. Прием зеленых отходов в муниципальных пунктах. Так вы избежите рисков и претензий инспекторов.